еле телефон, ребят, держу уже. Ё-моё, пипец. Открывает карнизы. Карнизы. Вот и листья летят. Вот там лист. Вот в канале. Лист железа. Там вообще, смотри, у крысы оторвать. Там вот... Если я упаду, это будет очень жестко. Листья летают. Я не знаю. Ловите, я тоже я упал. Вот, блин, там Андрей Варвар. О, ветер! Я бегу со скоростью. Что меня уже вкивает? У меня шапка чуть не улетела. Шарик еще Да, по всем я буду такой. Любой ветер. Ребята, я стараюсь отгонять. да? Офигеть. Я обосрался уже несколько раз.